откуда из Вестминстера, по-моему. Привет и поздравления Ирине по случаю торжественного дня. Как будто бы не яблоком, а дыней по голове шарахнули меня. К вам мощно тянет даже посторонних. Всемирное тяготение закон. Увы, но первым был не я, а Леня. Целую ручки и Исаак Ньютон. Чахоточного вида не имели. Нет парика, ракита и румян. Но вы милее мне, чем все модели. Я, видя вас, от восхищения пьян. Хоть доведется вновь писать портреты, понять, с кого начну я, не хитро. Примите поздравления и приветы, ваш верный живописец Гейнсборо. С борта корабля Бигль. Вы, леди, без упрека и укора. Вы подтвердили истину бесспорную. Как результат естественного отбора, вы родились, естественно, отборно. С приростом населения не палатки. И в этом очень многих пар вина. У вас пока что с этим все в порядке. Примите поздравления Чарльза Дарвина. Ирен была княгиней невенчанной. Я много лет хранил ее портрет. Теперь другая стала этой женщиной. Умнее и прекраснее в мире нет. Не должен аналитик ошибаться. Как заблудиться я в Иренах мог? Я рядом с вами лишь наивный Ватсон. От ваших взглядов таю, ваш Шерлок. Британской предан я короне. Ей не стал бы изменять. Но окажитесь вы на троне, примеры я пойду опять. О вас мечтаю поневоле. Наверх захвачен вами в плен. Я вам пишу, чего же боли. Пишу ответы, чем Берлин. Была для страны я полезную. Считали, что многого стою. Но если я леди железная, то были бы вы золотой. Подать вам не следует в панику. Не скоро наступит ваш вечер. Алене, Леоне и Данику завидую. Маргарита. Указание ведущим. Не подчеркивать в чтении второе Т. Я скот, но не из Глазго, из Москвы. Но это, извините, ерунда. А главное, что мне милее вы всех прочих знатоков кто, где, когда. И навсегда мне будет первый враг, любой дурак, который вам не друг. В моем лице вас поздравляет маг Крюк. Я просто жертва злобной клеветы. И только зависть этому причина. И я клянусь вам, милая Ирина, мои дела и помыслы чисты. И неспроста могу сказать я смело, что от интриг и хвостовства далек. Я командор, ученый и знаток. Примите поздравления на дело. Привет и поздравления, пожелания, прими от нас дочь решения. Благодаря твоей семье в Британии теперь и мы имеем отношения. Сегодняшней прелестной героине, и мы питаем чувство стариковства. И всех вас в силиконовой долине ждем потерпения. Ваш Помоносов.